Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые представители средств массовой информации, позвольте еще раз поблагодарить моего друга, премьер-министра Шахбаза Шарифа, за то, что он принял приглашение посетить Беларусь с официальным визитом. Особо хочу подчеркнуть обязательность премьер-министра Пакистана. Будучи в Пакистане совсем недавно, он вместе со своим братом Навазом пообещал, что они приедут сюда в составе большой делегации, приедут в Беларусь для того, чтобы обсудить перспективы нашего сотрудничества. И свое слово сдержали. Как я говорил, приехали только весной, но не зимой. Но мы помним это обещание Шахбаза, что он приедет к нам зимой и увидит, что такое настоящая зима. Позвольте также от всей души поздравить наших пакистанских друзей с недавним окончанием священного месяца Рамадан. Переговоры с господином премьер-министром прошли в теплой, абсолютно доверительной атмосфере, дружеской. Мы обсудили широкий спектр вопросов, обменялись мнениями по международным и региональным проблемам. Мы также даже сегодня вышли на договоренности конкретного характера о развитии наших отношений в сфере текстильной промышленности на примере конкретного предприятия в Барановичах. Что очень важно, что наши пакистанские друзья пообещали нам помочь специалистами в текстильной промышленности, направив их для работы, в том числе и в Барановиче. Мы также договорились, еще раз повторяю, с моим другом, премьер-министром Пакистана, что в ближайшее время в Пакистан будут направлены специалисты разных отраслей, тех отраслей, которых мы попросим, и пакистанское руководство Пакистана помогут нам подобрать таких людей. Пусть это будет 100 тысяч, может быть 120, 150 тысяч этих специалистов. Мы готовы принять их в Беларуси и создать им необходимые условия для работы. У нас с Пакистаном единая позиция в отношении дальнейшего развития, углубления политического диалога между нашими странами, укрепления межпарламентских связей, расширения договорно-правовой базы. Но ключевыми направлениями сотрудничества, безусловно, остаются экономика и взаимная торговля. В ноябре прошлого года в Исламабаде мы договорились сконцентрировать усилия на получении практических экономических результатов от совместной работы. Я рад констатировать, что у нас общее видение приоритетов. Первый и главный среди них – укрепление продовольственной безопасности в самом широком смысле этого слова. Это и поставки сельхозтехники в Пакистан, организация совместного производства белорусских тракторов и прицепной техники, удовлетворение спроса пакистанского рынка на качественное детское питание, сухое молоко, а также экспорт семян и ветеринарных препаратов. Все это мы умеем делать и готовы поделиться своим опытом с нашими пакистанскими друзьями. Более того, я благодарен премьер-министру, что он сегодня вместо кабинетной работы согласился поменять свой график и направиться на одно из ведущих наших предприятий по производству большегрузных самосвалов. Он там конкретно сможет сказать руководству и трудовому коллективу, в чем нуждается Пакистан и что БелАЗ должен сделать для Пакистана. В свою очередь мы будем рады видеть в Беларуси в большем количестве продуктов в плане поставок вашей продукции на европейский рынок. По крайней мере, европейцы с удовольствием купят вашу продукцию. Они же санкции против вас не вводили. Поэтому, пожалуйста, воспользуйтесь Белоруссией, которая находится в центре Европы, для того, чтобы продвигать свою продукцию на Запад. Бесспорным флагманом, формирующим основу экспорта в Пакистан, является
тракторостроительная отрасль. Уверены, что в текущем году объемы поставок белорусских тракторов в Пакистан будут только возрастать. В ходе переговоров поднимался вопрос поставок в Исламскую Республику Пакистан коммунальной, грузовой, карьерной техники отечественного производства. Мы также предложили нашим друзьям рассмотреть возможность организации у себя сборки электробусов в ответ на просьбу премьер-министра о том, что они хотели бы развивать в Пакистане подобные компетенции. Готовы поделиться этим опытом и обучить ваших специалистов производству этой сложной техники. Движущая сила в расширении белорусско-пакистанского сотрудничества, безусловно, деловые круги двух стран. Именно поэтому с господином премьер-министром прибыла солидная делегация представителей бизнеса, которые по сложившейся доброй традиции продуктивно поработали с белорусскими коллегами на бизнес-форуме. И вообще это особенность с наших переговоров и визита пакистанской делегации, что сегодня представители деловых кругов и госслужащие, члены правительства вместе очень серьезно работали над конкретными проектами. Мы предлагаем пакистанским предпринимателям самые благоприятные условия для создания производств, ориентированных на рынок не только Беларуси, но и Евразийского экономического союза. Я рад тому, что пакистанские коллеги настроены использовать все имеющиеся возможности и резервы для активизации торгово-экономического сотрудничества с нашей страной. Убежден, что за этим визитом господина Шахбаза Шарифа в Минск последуют новые визиты и встречи, а дружеские отношения между нашими странами будут и далее крепнуть и приносить пользу народам Беларуси и Пакистана. Благодарю вас, уважаемые друзья, за то, что вы выслушали меня, и хочу предоставить слово моему другу Шахбазу.